В эфире программы «Итоги дня». Расскажу о самых заметных событиях уходящего дня. В студии работает Марфирина Алексеева. Добрый вечер. С начала года на территории Якутии произошло уже более полусотни техногенных пожаров. Как избежать печальной статистики? Сегодня в России отмечается День российской печати, о работе якутской журналистики. Волонтеры Якутии одели более 6 тысяч военнослужащих. В республике продолжают оказывать поддержку участникам спецоперации. Через 3 дня в Аймяконе стартует экстремальный марафон «Полюс холода Аймякон». О погоде сегодня и прогнозе в дни марафона. По старому стилю наступает Новый год. На что следует обращать внимание и какие есть приметы? Айсен Николаев рассмотрел предварительные итоги финансово-хозяйственной деятельности ГУП ЖПХ Республики. Глава Якутии отметил, что прошедший год стал для предприятия сложным в финансовом отношении, но, несмотря на это, основные производственные показатели были обеспечены. Несмотря на все сложности, по проекту «Чистая вода» введен ряд важных федеральных объектов. Реализуются проекты мусорного полигона в Якутске и канализационно-очистных сооружений в Чукурдахе. В течение года введены в эксплуатацию 3 котельные общей мощностью 8 мегаватт. Правительству республики поставлены задачи по принятию мер, направленных на финансовое оздоровление ГУП ЖПХ и обеспечение его технической и финансовой устойчивости. Стандартно для погодных условий республики в январе в Якутске участились случаи коммунальных аварий. От прорванных труб до оборванных линий электроснабжения. Их устранением занимались специалисты ЖКХ и энергокомпаний. Подробнее о их работе в сюжете далее. Традиционно в начале года на территории Якутии воцарилась по-настоящему морозная погода. Вместе с этим службы перешли в режим повышенной готовности. Так, только с начала месяца департаментом ЖКХ было принято и обработано около 300 заявок. В день приходилось почти до 30 вызовов, а к работе подключалось до 4 бригад одновременно. В период морозов аварийная нагрузка на сети возрастает. Всего было зафиксировано 13 аварийных отключений на сетях теплоснабжения, электроснабжения, водоснабжения и газоснабжения. Каждая ситуация на особом контроле департамента. Самым масштабным была авария на газопроводе 3 января по улице Чайковского. Для безопасного устранения утечки газа потребовалось почти более 12 часов. В зону отключения попали несколько десятков жилых домов и административных зданий. Мы координировали действия Сахатранснефтегаза, МЧС и управляющих компаний, организовали оповещение жителей. Работы были завершены в максимально сжатые сроки. В стороне не оставались и электроснабжающие службы, которые следили за перепадами напряжения на линиях по всему городу. Если было возможно, они перенаправляли мощности для того, чтобы отключенные дома вновь получали электричество. Их работа по устранению аварий – одновременные скоординированные действия нескольких бригад. В целом новогодние праздничные дни у нас прошли достаточно спокойно. Были несколько технологических нарушений. Одни из таких более значимых – это у нас отключение линии 6 киловольт, линии 10 киловольт. 7 января у нас было отключение линии МТТБ с подстанции Хатынурях. Достаточно оперативно устранили. Технологическое нарушение было в абонентских сетях. И 10 января у нас также было отключение линии Окрашкола-1 с подстанции ДСК, часть населения села Пригородного и Покровский тракт по 10 километр. Как отметили коммунальные и энергослужбы, количество полученных заявок сравнимы с их количеством в прошлом году и не превышают нормы. Механизмы реагирования тщательно отработаны и слажены, тем самым аварийные ситуации ликвидируются в кратчайшие сроки. Тимур Калмогоров, Виктор Дьячковский, Якутск. Дмитрий Садовников провел совещание по вопросам возведения медицинских объектов. Первый зампредседателя правительства Якутии заслушал доклады о ходе строительства и реконструкции зданий в таких населенных пунктах, как Майя, Сангара, Намцы, Нюрба и в Нерюнгри. По итогам 2025 года большинство запланированных работ на медицинских объектах завершены и находятся на завершающей стадии. Исключением стал лечебный комплекс в селе Намцы, но и он в ближайшем будущем будет открыт для посещения. По другим объектам в других районах ситуация в целом неплохая, исходя из условий финансирования. Объекты сданы,
Два объекта, они осенью были перенесены в связи с грунтовыми условиями, неподходящими для строительства на 26 год. Текущий это больничный комплекс в селе Майя и лечебный корпус в городе Нюрба. По остальным объектам, запланированным к вводу в 2025 году, данные объекты полностью завершены на сегодняшний день. С начала 2026 года на территории Якутии произошло уже более полусотни техногенных пожаров, из них 31 в жилом секторе. Как избежать печальной статистики, знает Петр Васильев. Слышно, и один раз было то, что тут покурили много народу, и сразу засвечало. Вот он, маленький герой, который приходит на помощь в случае пожаров. АДПИ, или по-простому пожарный извещатель. Такие уже установлены во многих частных и многоквартирных деревянных домах. Только за прошлый год они спасли жизни 450 человек. Но между тем статистика этого года уже полнится сообщениями о пожарах в жилых домах. С начала года на территории города Якутска зарегистрирован 21 пожар, а из них 12 в жилом секторе. В деле раннего предупреждения не обходится без ноу-хау. Все больше оборот здесь набирают пиростикеры. Крайне простое в эксплуатации, но предельно действенное в тушении устройство. Пиростикер – это гибкая термочувствительная пластина, которая срабатывает при температуре 70-80 градусов Цельсия. При нагревании устройства автоматически выпускает специальный состав, мгновенно подавляющий пламя. После его использования не остается вредных следов. Ключевые преимущества устройства – полная автономность, компактность и высокая эффективность. Безусловно, во главе угла остается и профилактическая часть. Рейды и подомовой обход жителям вручают листовки и напоминают об основных действиях при возникновении пожаров. Сотрудники МЧС России проводят профилактические мероприятия по жилому сектору, направленные на предупреждение пожаров в быту. В ходе профилактических бесед напоминаем гражданам элементарные правила пожарной безопасности. Следите за исправностью электропроводки, розеток, не перегружайте электросеть, не оставляйте включенным электроприборы, не оставляйте детей одних дома. При возникновении пожара немедленно звоните по телефонам службы спасения 101 и 112. Пиростикеры и АДПИ, безусловно, приборы действенные в деле предупреждения населения, проверенные и временем, и обстоятельствами. Вместе с тем, полностью уповать на технические приемы не стоит. Здесь, что называется, логика действий как с утопающими, только стихия другая. Петр Васильев, Артумен Наговицын, Якутск. В России предложили создать программу «Земский журналист». По словам председателя Союза журналистов России, такая инициатива поможет закрепить молодежь в селах, маленьких городах, районах. Он рассказал, что сейчас в районных газетах, которые, по его словам, являются основой российской журналистики, не хватает сотрудников. Также отметил, работать туда молодежь не идет из-за маленьких зарплат. Такая инициатива поможет закрепить молодежь в отдаленных районах, а также даст возможность покупки жилья, что поспособствует притоку новых кадров в маленькие населенные пункты. Да, мы будем ее выращивать, чтобы оттуда... 13 января в России отмечается профессиональный праздник работников периодических изданий, средств массовой информации, журналистов – День российской печати. Однако печать – это не только чернила на бумаге, это память эпохи, зеркало общества, а иногда и спусковой крючок перемен. О работе якутской журналистики расскажет Надежда Саханская. День печати – не просто календарная дата, а повод вспомнить. Каждое слово в публичном пространстве несет вес, а журналистика остается важнейшим институтом гражданского общества. В медиапространстве сегодня Якутию представляют 200 средств массовой информации. Каждый из них вносит свой вклад в диалог между властью и обществом, помогая решению насущных задач, волнующих жителей региона. Газеты, и особенно в сельской местности, остаются на первом плане. На основе газетных статей публикуются, издаются книги. Это все равно как бы газета, летописец истории. Быть журналистом значит каждый день отвечать на вопрос, а правда ли это? И не бояться искать ответы, даже если они не очень удобны. День печати – повод не только порассуждать о том, как рождаются материалы и что остается за кадром, но и весомая причина наградить профессионалов за их добросовестный труд. Получать награду за труд, за общий труд, за журналистскую деятельность всегда очень значимо. Наш долг – это достоверно, оперативно освещать нашу жизнь. И в этот прекрасный день я желаю всем своим коллегам творческого полета, новых начинаний и всего самого
наилучшего. Говорят, что журналист – это человек, который знает чуть больше, чем говорит. А порой некоторые редакционные задания становятся настоящей хроникой современной истории, как, например, казалось бы, недавние Олимпийские игры. Мне посчастливилось работать спортивным комментатором, спортивным корреспондентом в свое время. И я считаю, что это было самое лучшее время моей профессиональной работы, потому что мы освещали разные соревнования, начиная от чемпионата России, Европы, мира, и даже побывал на 3 Олимпийских играх. Когда-то печать начиналась из гутенберговского станка, а сегодня с клика по клавише. Но суть остается прежней. Слово должно быть точным, а голос честным. Нынешняя молодежь не видела типографских цехов, но она знакома с цифровыми редакциями. Только вот удастся ли сохранить традиции профессии в эпоху перемен? Профессия журналиста предполагает дарить людям эмоции, дарить людям свое какое-то отношение, частичку души. А у машины пока души нет, и я не думаю, что она когда-то появится. То есть это четкий алгоритм, и заменить человека, журналиста, машина не сможет. Возможно, да, что-то редактировать, менять, но не делать полноценный, качественный, большой материал. Так что в эпоху мгновенных сообщений и вирусного контента особенно ценно сохранять культуру качественной журналистики. Ту самую традицию, что началась с Петровских ведомостей и продолжается сегодня на цифровых платформах и телевидении. Надежда Саханская, Артумен Наговицын, Иван Сорокаумов, Якутск. В Государственном собрании ЛТУМЭН традиционно чествовали лучших представителей журналистского сообщества Якутии. Сегодня медиапространство республики формирует более 200 средств массовой информации, которые ежедневно освещают ключевые события общественной, политической и культурной жизни региона. За добросовестный труд, преданность профессии и высокий профессионализм медиаработникам были вручены почетные грамоты и благодарственные письма. Получать награду за труд, за общий труд, за журналистскую деятельность всегда очень значимо. Наш долг – это достоверно, оперативно освещать нашу жизнь. И в этот прекрасный день я желаю всем своим коллегам творческого полета, новых начинаний и всего самого наилучшего. Журналистика со школьной скамьи. Наша съемочная группа в Нерюнгри побывала в Центре развития творчества детей и юношества, где уже не первый год большим успехом пользуется кружок журналистики. Давайте узнаем подробности. Создание развивающей образовательной среды для формирования знаний, умений, навыков и компетенций, необходимых для профессиональной сферы деятельности журналиста, предоставление возможности попробовать себя в роли журналиста. Все это желающие юные нерюнгринцы могут испытать в творческом объединении «Мастер слова» Центра развития творчества детей и юношества под руководством профессионалов. Дело в том, что современное поколение, как мы все знаем, оно практически перестало читать, то есть не владеет словом. И тем более, конечно, не может писать какие-то большие объемы текстов. Это достаточно серьезная проблема, потому что из школы они пойдут в институт, они должны будут осваивать информацию, получать ее, обрабатывать, а навык этот практически утрачен, а у кого-то его и не было. Поэтому вот это занятие журналистикой, оно позволяет этот навык и восстановить, и как-то очень сильно натренировать детей именно на работу с большими объемами текстов. Они очень много читают, они много пишут, они могут найти информацию, обработать ее, как-то трансформировать, что ли, да, и потом уже выдать красиво готовый текст. Пока из-под пера начинающих корреспондентов выходит стенгазета в единственном экземпляре, но работа над ней ведется по всем канонам. Редакционные планерки, обсуждение тем статей, верстка, дизайн, постановка творческих заданий и обсуждение готового материала. Ну, на самом деле, мне интересно познавать что-то новое всегда. Я сейчас в таком возрасте, мне кажется, что хочется узнать всего да побольше. Вот. И моя подружка мне предложила, я очень люблю работать с текстами, вот, и решила попробовать. Плюсом у меня были мысли, чтобы в будущем стать журналистом, вот, и чтобы было побольше опыта, если что, если вдруг определюсь. Я очень стараюсь, очень много усилий для этого прилагаю, вот, но мне бы хотелось побольше узнать знаний, как работать с текстами, вот, чтобы в будущем в школе вот, ошибок не набраться.
Отрадно, что молодое поколение проявляет интерес к профессии журналиста. Это значит, что впереди яркие медиапроекты, интересные статьи, фото и видеоматериалы, качественный контент и, возможно, кто-то из ребят будет работать в центральных средствах массовой информации и на федеральных каналах. Иван Лазаренко, Андрей Гаянов, Нерюнгри. По итогам отборочного этапа Всероссийской олимпиады студентов «Я профессионал» президентской платформы «Россия. Страна возможностей» 69 студентов из республики успешно справились с заданиями и продолжают борьбу за победу в финале. Всего до заключительного этапа дошли 29 219 человек со всей страны. В ходе отборочного этапа участники проверяли свои знания по 70 направлениям. Каждый студент мог выбрать неограниченное количество дисциплин. Заключительный этап стартует в феврале этого года. Дипломанты получат льготы при поступлении, а медалисты – денежные премии до 300 тысяч рублей. В рамках республиканской конференции «Шаг в будущее» в Якутске прошел проектный конвейер, на котором ученые и эксперты провели консультации по работе и развитию школьных клубов. Подробнее расскажет Диана Антонова. Юбилейная конференция собрала свыше 1600 юных исследователей со всех уголков республики. В программе мероприятий не только соревнования для учащихся, но еще и не менее важные сопутствующие мероприятия. Например, сегодня здесь проходит проектный конвейер создания и развития школьного научного клуба. Пока в аудиториях школьники защищают свои исследовательские проекты, для педагогов и работников образования проходит специальная сессия, направленная на оказание поддержки деятельности школьных научных клубов. Проектный конвейер – это еще один шаг к будущему, где наука и образование идут рука об руку. Здесь учителя школ совместно с преподавателями университета обсудили ряд инициатив, в том числе введение 1 часа в неделю в школьную программу для занятий наукой. Сегодня, получается, у нас таких 2 лагеря. Первый лагерь – это учителя, руководители школьных научных кружков, клубов со всей республики, те, у кого есть большой опыт за плечами. И второй лагерь – это учителя, люди, которые только начинают свою деятельность, в том числе молодые педагоги, для того, чтобы погрузить их в повестку, рассказать, как лучше работать со школьниками, поделиться тем, какие темы сейчас актуальны для научных исследований. И вот это такая связка, чтобы работа в рамках научной деятельности школьников происходила как можно лучше. Так, участники мероприятия обрели возможность не только получить теоретические знания, но и практические рекомендации по реализации своих идей. Консультацию получило около 100 педагогов, которые приехали из разных вузов со своими учениками. У нас есть в УЛУСе клуб, и в школе тоже есть клуб, который я веду. И в этом клубе мы занимаемся научно-практическими конференциями, делаем много научно-исследовательских работ. И надеюсь, что наши дети сегодня получат места на научно-практической конференции «Шаг в будущее». В будущем планируется сформировать в республике сеть школьных научных клубов, которые смогут комплексно работать в различных направлениях науки. Это создаст необходимые условия для популяризации изучения наук в школах и учреждениях дополнительного образования. Диана Антонова, Иван Сорокоумов, Якутск. В Якутии продолжают оказывать поддержку участникам спецоперации. По всей республике работает волонтерское движение «Тепло рук». Волонтеры шьют одежду для бойцов по индивидуальным заявкам с учетом сезона и условий службы. С начала работы волонтеры одели более 6 тысяч военнослужащих. Подробнее далее. Эти руки знают цену теплу. Добровольческое движение «Тепло рук» работает в Якутии с 22 года. Сегодня это 10 филиалов по всей республике и до 150 волонтеров. Они шьют и изготавливают различные комплекты одежды, обереги для солдат и средства защиты. Работа ведется по заявкам самих бойцов, в зависимости от сезона и потребностей. Готовые комплекты формируют в вещмешки. На каждом якутские обереги и теплые пожелания. Внутри до 15 наименований одежды. Комплектованием занимается Татьяна Кривошапкина. В движении она с 23 года. Ее задача – формировать вещмешки, принимать заявки от бойцов, а также встречать и провожать военнослужащих. Бывает по-разному. Если сегодня всего было 4, да? Бывает и 15, и 17, и всяко разное.
Ага. А так, ну, чтобы вообще ни один боец не пришел, такого у нас очень редко бывает. Это тетради, которые вот они расписываются в этих тетрадях, получают. Вот это у меня уже 5-я или 6-я тетрадь с 23-го года. За время работы добровольческого движения волонтеры одели более 6 тысяч военнослужащих. Только в прошлом году помощь получили более 1600 бойцов. Оборудование для работы волонтеры получают благодаря победам в конкурсах, грантовой поддержке, а также помощи неравнодушных якутян. Ежегодно мы проводим конкурсы по республике. Цель этого конкурса именно обучить наших женщин, как бы повысить квалификацию, мастерство. Когда они занимают места, они получают призы именно швейными машинками. Хотелось бы еще поблагодарить наших многочисленных наших благотворителей, которые действительно здорово нам помогают. Будь это оборудование, будь это ткани, в общем-то без них нас бы и не было. Волонтерское движение работает без выходных и перерывов. Пошив одежды ведется круглый год. И пока бойцам требуется помощь, здесь будут продолжать работу. Даяна Федорова, Семен Семенов, Якутск. Через 3 дня в селе Аймякон стартует 7-й экстремальный зимний марафон «Полюс холода Аймякон», посвященный столетию индигирской экспедиции Сергея Обручева. С каждым годом растет число участников забега. В этот раз заявлено 96 спортсменов из 44 регионов России, а также Беларуси и Японии. К слову, сегодня в Аймяконе всего минус 31 градус. До района доходят теплые воздушные массы камчатского циклона. Но в ближайшие дни его влияние ослабнет и температура снова будет понижаться. На данный момент подготовлены гостевые дома, подготовлены размещение, питание, а также подготавливается трасса марафона. Будут установлены палатки с горячим чаем каждые 7 километров. Спортсмены пробегут в первый день дистанции 5, 10, 15 и 21 километр. На второй день будет супермарафон на 50 километров и классический марафон на 42 километра. Безопасность будет обеспечивать МЧС Республики. Желаем спортсменам ярких впечатлений и хорошего финиша. По старому стилю с 13 на 14 января наступает Новый год. В этот день следует обращать внимание на многие явления и события. Приметы позволят приоткрыть завесу в будущее. Знает ли молодежь историю и основные традиции праздника, узнали наши алданские коллеги. Богатому урожаю быть. Согласно народной примете, если сегодня стоит сильный мороз, это добрый знак, ведь мороз землю укрепляет. В ночь на 14 января православный народ отмечает Старый Новый год. Следует отметить, что этот праздник по сей день любим многими. И в семьях сложены свои традиции встречи самой волшебной ночи. Особо он у нас не распространен, как, например, Новый год, Рождество. Достаточно все-таки больше в узких кругах он отмечается. Конечно, стараемся не забывать и о таких праздниках, где-то поздравить, где-то, может быть, просто как-то приятно человеку сделать. Мы с близкими в кругу отмечаем этот праздник. С 13 на 14 в 00 мы отмечаем. Мама готовит всякие разные вкусные блюда. Мы садимся за стол и празднуем этот праздник. Нам иногда родители дарят подарки даже на этот праздник. В прошлом году, чтобы прошлый год остался все позади плохое в этом прошлом году. А в новом году все было счастье, все хорошее, добро. Традиция встречи Старого Нового года возникла в 1918 году, после перехода с юлианского календаря на григорианский. Примечательно, что сегодня молодежь не только знает историю праздника, но и интересуется его канонами. Более того, представители юных поколений соблюдают сложившиеся устои и стремятся сохранять традиции. У нас стоят блюда традиционные к Старому Новому году. Это вареники могут, кладут монетку, как, на удачу, кто вытянет, кому попадется. Также
с сахаром тоже вареники делаем, чтобы на сладкую жизнь. Также пшеную кашу и свинину обязательно, это по традициям Старого Нового года. Еще у нас есть, как сказать, своя примета, то, что мы, когда уже к 12 близится время, мы становимся в круг, беремся за руки и загадываем свое самое заветное желание. В этот праздник в основном каледуют ребята маленькие, потом делают какие-то семейные застолья и другие какие-то мероприятия. К примеру, я в своей семье обычно гадаю с 13 на 14 января и делаю какой-то семейный такой праздник. Старый Новый год считается праздником неофициальным, и размах торжества при смене календаря едва ли можно назвать грандиозным. Тем не менее, сегодня повсеместно звучат искренние поздравления и самые добрые пожелания. А перед наступлением полуночи необходимо загадать самые заветные желания. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Таким увидели уходящий день наши корреспонденты. Ну а я с вами прощаюсь. Всего хорошего и до встречи в эфире.